Сереж, ты? Иди посмотри, кошка с этим. Я уже тут наснимала. Это самое. Вон они оба на этом. И птичка я уже сняла. Прям целый клип получился. Вот смотри, кот лежит. А вон шарится за пальмой. Вот здесь вот. Вот здесь он за пальмой. Сейчас он выйдет. У них драка такая. Вернее, кот нападает постоянно. Смотри, спер. Два. Смотри, маленький. Где маленький? Что маленький? Вон. Кто Этот маленький? туда ушел? Что, еще один? Получается, да. Да ладно, Или это он этот же. извернулся, как Не, змея. он же. Он тут один был, я уже минут 15 снимаю. Периодически. Вот котенок шарится. Да, киса там. Киса есть там маленькая. Вон какая киса. Смотри, пошел кот, пошел искать. Куда-то он исчез. Это кот, потому что терся боками. Где я найти его не могу. А вот, нашла. Такой трехцветный. Все, ему надоело, он пошел гулять. Или как в считалочке. Раз, два, три, четыре, пять, я иду тебя искать. Не, он так лежал спокойно. Ты знаешь, кот даже за ним не гонялся. Когда этот подходил к нему, он это